Дальше по повестке дня, какой он должен то не Той, кто выбирается, не повинен вести сборы, это точно. Давай. То требует быть учебным выбором. Следующий вопрос. Формование стандарта Гуманского комитета на, на контроле за свой регламента То есть, Вы же понимаете, регламент, а, а может все-таки лучше сначала доклад сделать? кто за, за, что отвечает. <связать> Давайте, у меня есть предложение. Сначала Алина скажет, не, не, все считали в Фейсбуке, как работает наш горсовет. Ну, я не успел. Так да, просто кратенько, крат, крат, кто за что отвечает? Кратенько. Да. Кратенько, да. Ну, да, наверное, да. не очень получится. Ну, что есть. необходимо? Да, я да, да, да. Что да. необходимо? Я сначала не так. Знать о городской власти для эффективного общественного контроля. Значит, закон Украины о местном самоуправлении, закон Украины о статусе депутатов местных советов, устав, регламент, положение постоянных комиссий, регламент работы исполкома, в общем, и так далее. Дальше есть очень хороший сайт Непрорада.gov.ua, и там есть такие разделы. Они скрыты от обычного человека, то есть они сделали все так, разместили вот эти вот разделы, чтобы обычный человек не смог добраться. Как бы вроде бы и открытый сайт, да, но нормальный обычный человек, попавший с улицы, да, он не сможет их найти. Вот тут есть распорядчие документы, документы все, коммунальные предприятия. А большинство из коммунальных предприятий там выложили все доходы и так далее, то есть тоже это сложно найти. Договоры на закупивлю, выполнавшие органы, местная рада, бюджет места, объекты коммунальной властности. Так, структуру мы исполнительных органов читать не будем. А, ну, можно. Значит, сейчас на сегодняшний день 680 чиновников у нас, 11.03.2015. Структура утверждается горсоветом. Секретарь горсовета плюс 5 зам городского головы. Они это сами себя выбирают, все вот это вот количество. Жуков говорил, что, в принципе, желательно было бы уменьшить количество чиновников на сегодняшний день, что их много, да. А... И Филатов говорит, а... что будет ресурп... по-иному. Да. Дальше. Да. Исполнительные органы департамента управления отдела, их сейчас на сегодняшний день 30, но сейчас под вопросом может, могут принять решение о создании ГАСКа в составе 20 человек. То есть это 20 человек, которые как бы еще никуда не пристроены, их хотят что вот сюда ввести приставили. еще. Да. Структура, Структура ГАСКа. Органы исполн. Власти финансируются в соответствии с принятыми программами в рамках бюджета, сами принимают программу, сами финансируются. Всего около 74 программ постоянно вносят в них какие-то изменения. Потом, отсутствует, отсутствует электронное управление, есть примитивный документооборот для отслеживания сроков ответов, но документы теряются все равно. То есть документ вы подаете, он у потерялся, потому что его не вносят в электронную форму. Да? Вот так можно носить земельное управление, очень много раз документ, а потом его все равно не найдут. Ответственно нет. Да, нет. Почта расписывается вручную. Отсутствует, отсутствует координация между подразделениями. Координация происходит за счет постоянных и бесконечных совещаний. Вот Жуков рассказал, ну, как депутат, ему виднее было горсовета, он говорит, что я не мог поймать своего начальника в течение дня вообще поговорить с ним, потому что у него постоянно какие-то совещания. Он с одного совещания выходит, обратно на второе совещание, потом на третье, потом он раздает полномочия людям, и в итоге он не может пообщаться. То есть вот координация очень странная. И зарплата, учитывая все надбавки, 2-3 тысячи гривен, то есть, как бы, что само по себе толкает на коррупцию, да, человека, который, как бы, у власти находится, но что, ничего что, не зарплата? получает. И вот, как бы, предлагают а, убрать, ну, сократить количество чиновников, как бы, распределить вот эти вот деньги на вот этих чиновников, которые останутся, да, чтобы у них был какой-то стимул работать честно, прозрачно. Ну, это я вам доложу за свидание, а то, что да. я услышала, я же ничего не придумала. Дальше. Отсутствуют постоянные отчеты для фиксации результатов работы каждого из исполнительных органов и критерий эффективности. Вот что мне понравилось, как он рассказал, говорит, вот и депутаты придумали а, программу, да, они там выделили какое-то количество денег да, на какого-то конкретного депутата на благоражение какой-то там улицы там, или района или чего-то там. Самое интересное, что вот они, значит, подали, выделили им вот эти деньги и нет обратной связи с людьми. Абсолютно люди, а потом, не, непонятно, нет отчета от депутата о проделанной работе, куда они пошли эти деньги. Ну, он там что-то написал же себе на бумажке, подал. А абсолютно непонятно людям, попали ли эти деньги, куда они. Вообще нет, нет отчетности. отчетности. Ну, вообще нет отчетности, то есть, вот, как бы, одностороннее движение: Никто не видит, действительно, куда они пошли. контроля контроле деньги. Смерть, да? Да, нет прозрачности системы вообще никакой. То есть, ни один депутат на сессии как бы не отчитался о своей работе. И Жуков говорит, что я проделал такой эксперимент, взял и попросил у всех депутатов за 2014 год прислать отчеты о проделанной работе. Говорит, во-первых, они очень странно удивились, потому что такого они еще не писали никогда. Я говорю, были некоторые департаменты, которые прислали отчет на полстраницы. Вот говорит, что человек делал год, если у него отчет на полстраницы. Ну, то есть, тоже... Полномочия исполком. Вот он сказал, что исполком у нас это очень такое, скажем так, закрытое да, заведение и имеет да, очень большие функции, о которых просто люди не догадываются. Что такое исполком? Исполнительный орган городского совета, наделенная определенная компетенция. Городской совет может делегировать отдельные полномочия. Вот то есть, например, он рассказывал, что они могут вообще э, принимать такие... Такие решения в закрытом своем пространстве, как по, по проезду, например, про, ну, стоимости проезда в маршрутках, вот не приняли, никого не известили, никому не сообщили, сами себе тихонько приняли. И и сидят. Дальше. Заседания являются открытыми, нужно паспорт и заявление об участии, проблема в отсутствии информации о том, когда эти заседания проходят. То есть никого не извещают, что именно в этот день, в такое-то время будут проходить заседания. И поэтому никто об этом не знает, они там могут люди прийти, да, но их туда никто не приглашал. Дальше. То есть вы про Виконком сейчас разобрали? Да, про исполком. О, то есть на а, исполком Виконком. формирует горсовет, принимая соответствующие решения. Количественный и качественный состав предлагает городской голова, который формирует его повестку и подписывает его решение. Городской голова может приостановить действие любого принятого решения исполкома и вынести этот вопрос на сессию горсовета. Заседания исполкома происходят не реже, чем раз в месяц. Все проекты решения горсовета предварительно должны пройти исполком. Дальше. Полномочия исполкома делятся на собственные и делегированные. Например, собственные полномочия вот что говорили. Установление транспортных тарифов и утверждение маршрутов движения. Это все решает исполком. Дальше. Утверждение перечня парковок. Организация ярмарок. То есть исполком решил, что сегодня будет ярмарка на Тополе один там под таким-то домом. Значит, она там будет. Решение на размещение рекламы. Это тоже исполком. Выдача разрешения на нарушение объектов благоустройства и другие. Например, делегированные полномочия. Утверждение перечня административных услуг и соответствующих информационных и технологических карт. Выдача ордеров на жилье. Вот собрались, они выдали ордеры, как говорил, прокурорам, выдали, да, и, и, и все, и тихо, и все, все довольны, и все в порядке. Создание админкомиссии комиссии другие. Сполком — это орган, обычно полностью под контролем городского головы. Орган не публичный, суть зависит от персонального состава. Решение исполкома может быть отменено горсоветом или, или судом. Полномочия городской головы, городского головы. Представляет Горсовет и исполком, управляет аппаратом Горсовета, заключает договора, является главным распорядителем бюджетных средств, подписывает решения и тут самое главное, самое интересное, отчитывается раз в год и городской голова может влиять на любые процессы, связанные с территориальной громадой. Потом важно, городской голова может приостановить в пятидневный срок любое решение городского совета, и решение может быть внесено повторно на рассмотрение горсовета в его замечания, э, в его зам... с его замечаниями. Совет обязан в течение двух недель его рассмотреть и может либо отказать, либо подтвердить свое решение двумя, э, две трети голосов. Горсовет э, две трети может выразить недоверие городскому голове. Если у нас, например, будет большинство там. Э, против городского головы, то они могут выказать ему недоверие, две трети и заблокировать работу его. Дальше. Городской голова обладает в горсовете реальной властью, может назначить ИО и отправлять особо без оглядки на совет. И совет может сопротивляться действиями городского головы, а, саботажем принятия решений. Полномочия депутата городского совета, ну там, в принципе, что может депутат, так кто потом захочет, тот может почитать, что он имеет право, на что он имеет право. Ну, закон. Значит. Да, да, да. Как, как появляются решения городского совета? Ну, написано, что на практике все решения готовятся аппаратом городского совета, а именно профильными департаментами, управлениями и отделами. Очень редко решения готовят депутаты. Так, вот чего, что сказал, что чего добился жуков. Все решения публикуются на сайте городского совета за 20 рабочих дней до дня рассмотрения на сессии. Порядок опубликования определен не регламентом, а распоряжением городского головы. О прохождении постоянных комиссий визирования проекта решения. А визирование, ну, как он объяснял, на листике там они расписываются, каждый вот типа завизировал, если не завизировал, то это только у нас в Днепропетровске. Если какой-то депутат не завизировал какой-то документ, то как бы депутат это вовсе нет, что-то непонятное. Я, вот в этом я не разобралась. Так, ну, решение принимается на сессии большинством от состава Горсовета, это понятно. Коммунальные предприятия по Днепропетровске. Днепропетровске. количество коммунальных предприятий и учреждений примерно 159 по некоторым данным 120 но постоянно варьируется эта цифра дальше виды коммунальных как? предприятий а как? Ты вот так. Я Цей не знают, знаю. Потому, 150, <связычный> то 120. Да, вот так. Вот, вот он сказал, то, что он что не понимает. Рассформировывается, аннулируется. Прекращает просчитают. свою деятельность. Некоторые директора коммунальных предприятий <связычный> они отказываются работать прозрачно и отказываются вообще там. Ну, они посылали запросы на их деятельность, на зарплаты. Когда они подняли зарплаты директоров коммунальных предприятий, оказалось, что они получают по 10-7 тысяч. Да, и когда они выложили на сайт это, то депутаты сами начали кричать, ⁇ Ой, почему же так много? ⁇ И им резко подрезали зарплаты. Ну, вообще, что-то такое. Значит, виды коммунальных предприятий зависят от департаментов управления делом, под которыми они находятся для освоения денег по программам. Назначение директора и зарплат. Заключение, продление контракта. Значит. В Днепропетровском горсовете созданы КП с административными и властными полномочиями, подменяющими собой исполнительные органы горсовета. И вот тут вот они были перечислены, сейчас я их найду. На, туда и водоканал а относятся. Кучин там на каком месте? Нет, Кучина да. там нет. Куча на себя. Это как раз ходят те, которые вот сейчас не отражаются. Да, Кучина да, с да. собаками занимает не да, не да. Вот оно. Да. КП административно техническое управление, вот это АТУ. КП управления по контролю за благоустройством города, управление по организации контроля благоустройства объектов сферы отдыха, потребительского рынка, защиты интеллектуальной собственности. И административные протоколы могут составлять по решению сполкома. Это у нас тепловые сети, Днепр... Теп... Днепротеплосеть, Теплотранс, Теплоэнерго и Водоканал. И в деятельности коммунальных предприятий происходит основное освоение бюджетных средств. Каждая из них в чем-то имеет преимущество, на которых зарабатывает. Аудит финансово-хозяйственной деятельности, ликвидация коррупционных КП – реальная необходимость. Вот это, а закон, закон дозволяет ну, так, это вот, не Спасибо. Спасибо. То есть это, да. это нет, не это все, все. же. Это не все. Стоп, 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 пожалуйста. это не Закончила уже, да? там есть еще, но могу дать почитать. Для того, чтобы на вы, вы понимали, какие эти миссии вы создаёте. А на, на, на сайте что там? Я выкладываю в э -э -э народной марте. На То есть, получается, да, можно сушить вчера есть? вчера. вчера. Почитать. <с competition> То есть, ]rix. поэтому, как я вижу, ситуацию, как это можно все мониторировать. То есть, видите, все решения э, принимаются, ну, стараются максимально скрыть. То есть, они как бы есть формально, но на практике к ним достучаться сложно. Поэтому, для того, чтобы закинуть широко небо, нам нужно, как я вижу... Четыре сделать комиссии, громад, громадские комитеты, и, и чтобы ну, как бы это было ну, отслеживали определенный участок, потому что информации много, в этой информации то, что нам нужно было. Ну, вот, и чтобы не занимались сразу всем. То есть конкретно, это гром, комитет по контролю за соблюдением регламента, чтобы этот э, срок 20-дневный, чтобы все, все это обсуждалось, все, все стадии проходило, потому что много решений принимается. Вот так вот, вы выложили, и приняли, вы сколько земли перепланировали, и все. То есть, э, э, если это происходит, создается этот комитет, э, вы ищет такие, такие материалы, и там подаем либо в суд, либо подаем там, ну, залвашни, ну, форму, форму, и то будем уже нарабатывать. То есть, сейчас я пока не готов сказать, как у нас это получится. Но это, это некоторое количество наших предпринимателей, как минимум по два человека в каждой комитете. Вот. А вокруг них уже формируется не члены рабочая группа, но все все представители, которые хотят. Вот. И я думаю, что эти комитеты будут собираться не... Ну, не, не, на нашем общем собрании, а будет отдельное собрание, то есть, допустим, каждый день кто-нибудь собирается, обсуждает это со своими участниками, а потом уже, если нужна общая поддержка, выносим на общее на область, на область, на область, решение, да. выносим сюда и нет, у меня, другое предложение, можно по теме? Все-таки мы изначально формировали комитеты, которые там были определены. А это называется рабочие группы. И тут не обязательно по два человека. Кто хочет участвовать? Так он а так и сказал. Можно, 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 вопрос? Я, вам сейчас предлагаю. Я пока предлагаю. Вот. Я, и, защищаю, я думаю, что нам <соседание> нужно, во-первых, контролировать регламент, Следующая комиссия контроля за деятельностью исполкома, то есть вылавливать когда эти заседания исполкома, что там происходит. Следующая, следующая это будет, ну, комиссия, которая будет вычитывать решение по головы распоряжения, которые он в процессе между сессионами выдает. И следующее это за уже решение, которое горсовет принял уже, тоже анализировать, что они приняли и ну, степень Выполняется ли да? да, выполняется. И вообще, что, что там где. просто э, я так несколько пытался сам э, все это анализировать. Реально там распоряжение головы и головы одни. На исполком другие. Сессия принимается всем третья. Ну, ну, то есть, и одного человека вот, реально и, ну, это сложно уловить. Поэтому, если мы разведем, я, я так думаю, что на, на эти четыре фазы, то есть в результате ну, никто ну, у нас не проскочит. В смысле, какие-то там не те решения. Вот. И естественно, чтобы мы не упирались только в эти по хвостам, по хвостам рубили, то есть все ну, только, только решения, которые уже нам навязали, чтобы от нас исходили предложения, я предлагаю сделать офис реформ, ну, это сейчас такое модное, это офисы, если при Министерстве обороны и там разных министерств. То есть именно наше предложение от общественности, как это все систему изменить. То есть изменить регламент, изменить принятие схемы, вот это непонятно принятие решений, изменить отношения к коммунальным чтобы тоже этот офис реформ собрался, то есть несколько представителей от нашей народной варты и вокруг себя цементировали людей, которые заинтересованы это ну, Это тоже отдельно заседание а потом Какое-то решение вырабатывать это и абсолютно. Вот такое мое видение. А я еще чтобы, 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 что это была это комиссия. Это, это, это комиссия смотри, не это, это, это связь а с, с, с прессой, это все равно, что написание протокола. Это техническая работа, это к этому не имеет. А это творческая работа поиск решений и создание э, каких-то параллельных структур горсовета есть... – это Вопросы у есть. Я скажу, что такой момент. Не решений, а проектов решений. Проекты. Мы должны проекты, о... да, проекты, да. обязательно укажите, yes. что Можа, мы должны контролировать проекты и решения. Можно, это стало. Можно, можно приблизительно. А как она будет от того играть, журнировать словами, не будем. То есть Нет, ну, при раз, решение, мы проект решения, это, мы, это, мы, это, мы, все. То есть, вот, реально, желающие войти, войдут и сами внутри себя перевают, как это будет выглядеть. Потому что, вот, это, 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 это чисто идея. Понимаете, идею надо откатать, кристаллизировать и. Да, и еще, вот вся наша дозвольная система, мы кажется, из этой куда-то ее надо ставить. Ситуация то, что опять-таки есть такое понятие, как офис реформ. В офисе все, что нужно преобразовать, то, что должны быть систему отменить или поменять, это в этом офисе реформ должно происходить. То есть все инновационные идеи. Есть, Нет, нам надо ее контролировать, если надо, контролировать вопрос, как к этому делать? Это не будет сложно. вот, давайте, давайте, давайте вот эту а вот эту форму куда-то в какой-то из ваших пунктов? Нет, я не предлагаю все вот эти идеи, что-то изменить, это все офис реформ. То есть там же никто никого не ограничит, ни по патриисту, ни это. Там это обсуждать. Так надо, чтобы люди конкретно... Mm. Uh, ну люди... так пишите, готовьте. Да, вопрос. Вопрос. Хотите, хотите в офис реформ, там, пожалуйста, обсуждайте это все. Вы сделали решение, то есть нужна поддержка на народной партии